Хочу вам сказать, что есть большая проблема вообще в микологии, потому что это очень сложный предмет. В институте медицинских и на биологических факультетах не, не выпускают микологов, нет подготовки микологов. И я считаю, что отсутствие микологов... Это большая проблема у нас. И та же санэпидстанция, это должен быть отдельный специалист. И он должен сидеть не с общими бактериологами, у него отдельное помещение, потому что это все споры, которые могут инфицировать и остальное помещение. Только в том, что отсутствуют специалисты. Это не так дорого проверить, но в связи с отсутствием специалистов это превращается у нас в проблему.